Здравствуйте. Для того, чтобы COVID-19 не распространялся дальше, Национальная служба здравоохранения подчеркивает 4 пункта всем гражданам Дании, которыми надо соблюдаться. Первый пункт– это советы на вопрос, что делать, если у вас сухой кашель, лихорадка и затруднение дыхания. Если у вас возникли симптомы, наводящие на мысль о коронавирусе, даже если это только легкие симптомы, вам следует поступить следующим образом. Немедленно идите домой и оставайтесь дома, даже если вы являетесь на работе или в другом месте. Избегайте близкого контакта с другими. Спросите других о помощи, например, с покупками. Держитесь подальше от людей в вашем доме и желательно находитесь в отдельных комнатах. Регулярно делайте уборку в туалете, ванной и кухне, которыми вы используетесь, и также комнаты, которыми вы делитесь с другими в домохозяйстве. Если возможно, убирайтесь сами, чтобы предотвратить распространение инфекции. Регулярно очищайте поверхности и устройства, к которым вы прикасаетесь, используя бытовые моющие средства, и будьте особенно осторожными в местах, к которым часто прикасаются другие. Например, с дверными ручками, электрическими розетками, кофеваркой или планшетом. Проветривайте помещение не менее 2 раза в день и не на менее 10 минут. Держитесь подальше от уязвимых людей, такие как пожилые люди, новорожденные дети и лица, страдающие хроническими заболеваниями. Вас считают незараженным через 48 часов после прекращения симптомов. Если сомневаетесь, лучше оставаться дома на день больше, чем на день меньше.